Уважаемые подписчики, посмотрите, какой классный огонь. Вечер. Сижу у камина, наслаждаюсь такой красотой, настоящим мандариновым деревом. Это настоящие мандаринки. Хотелось бы сказать о нашей ситуации, которая происходит между православными и мусульманами. Я вообще из Кыргызстана, и хотелось бы, знаете, сказать, ситуация двоякая. Я думаю, все-таки надо вспоминать о добре, о том, как мы жили раньше. Поэтому говорят, делайте добро людям, чтобы поработить их сердца. И надо жить без зависти. Она крадет у тебя удачу. Живи без ненависти. Она забирает твое здоровье. Живи без злобы. Она приближает твою старость. Я не знаю, где-то и вносится раздор в наши отношения. Но я думаю, знаете, жизнь скоротечна, поэтому не хотелось бы акцентировать внимание на таких мелочах. Надо смотреть глобально. Проснулся утром, и это уже счастье. Проснулся утром, ты ходишь своими ногами, можешь себя обслужить. И это большое счастье. Люди забывают, люди присытились всем. Я вот хотела прочитать такое стихотворение Анеса Зарифьяна. «Все пока, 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 не на долгие века. Это солнце, это небо, эти в дымке облака. Все пока, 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 друга верная рука и другая, дорогая, до изгиба ноготка. Все пока, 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 злая зависть дурака и постыдный след ожога от вельможного пинка. Все пока, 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 вдохновение ли, тоска, обретение, неудачи, дум угрюмые войска. Все пока, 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 смерть не схватит за бока и покажется ничтожным все, что властвует пока. А поскольку все пока, и тропинка коротка, остается улыбаться, остается не сдаваться и самим собой остаться до последнего звонка. Вот такое классное произведение написал Анес Зарифьян. Он родился в Кыргызстане, он жил. Великолепные стихотворения, стихи его творения. Я это к чему? Наслаждаться жизнью здесь и сейчас. А вот наши междоусобицы и недовольство друг другом, неужели нет других забот, ребят? Наверное, люди не знаю, такие злые, но говорят же, Бог не Тимошка, видит немножко. Он это быстро может забрать. Вот когда пошлет что-то на человека, и уже в несчастье человек вспоминает о Боге. Наверное, вспомнить надо о Боге, жить в миру, не ссорясь, без войн. Что еще нам надо? Желаю всем здоровья, доброты и взаимопонимания. Пока-пока, уважаемые подписчики. Подписывайтесь. Горячий салам из Кыргызстана.